Аджують, ті, хто нею займається, найбільш природній вид фітнесу, який підходить кожному з будь-яким рівнем здоров'я, ця хода нарешті дійшла й кривого рогу. Ну що, кривий ріг? Походимо з палками. Василій Журков 27 років працював в кривому розі офіцером пожежної охорони. Вийшов на заслужений відпочинок в званні підполковника, ветерана цивільної оборони. Сумний випадок привів пана Василя до скандинавської ходьби. Сім років тому дуже серйозна аварія учень. Я пролежав чотири місяці. У мене два компресіонних переломи спини вийшло так після аварії. Ну і коли ці компресіонної переломи, то поняття фізична нагрузка вже обмежена. Случайно. увидел в интернете, по телевизору увидел, что есть такая ходьба, ходьба с палками, ну начал изучать это направление, прочитал это направление, специфику начал учить, сначала я ходил без палок, то есть начал ходить, потому что появились такие вещи как все равно возрастное, то есть это давление начало появляться. Головні болі якісь, то почав під таблетки вже сердечної. Історія скандинавської ходьби бере свій початок з давніх часів. Тоді переважно паломники та вівчарі використовували палиці як упору. Дехто пов'язує походження скандинавської ходьби з історією фінських лижників, які хотіли постійно проводити тренування навіть у не сезон. Тому вони просто симулювали ходьбу на лижах, бігаючи з палицями. Созвонился со школы. Школа у нас находится, Украинская школа оздоровительной скандинавской ходьбы находится в Днепропетровске, обучающий центр в Киеве. То есть созвонился со школой, записался на обучение и целью своей поставил не просто обучиться ходить с палками, а быть инструктором, то есть развиваться в этом направлении. После чего был приглашен на обучение, прошел обучение на инструктора, получил основные навыки направление на будущее. И начал ходить, ходить сам. Начал ходить сначала для себя в первую очередь, потому что уже относился к этому серьезно, к технике ходьбы. Это самое главное в этом направлении. И километры, километры, километры. Ну, а на сегодняшний день я занимаюсь этим уже третий год. Это палки для скандинавской ходьбы. В чем суть этих палок? В первую очередь, что они регулируются по высоте. Видите, да? идет градация от 100 до метра 25. Что такое от 100 до метра 25? У вас тоже вот градация, видите, вот эта да, градация на палочках. Вот. Для чего? От каждого человека индивидуально подбираются палки под его рост, по определенной формуле. Вот я вам подобрал под вашу формулу, под рост вашей палочки. Это ваш рост, видите, у меня насколько выше палки. Ну, под каждый рост. В этом, в первую очередь, этих палок заключается. Второе, это специальная рукоятка. Это необычная рукоятка, она такая эргономичная, как бы, что она плоская такая рукоятка, это специальная рукоятка. И основное требование у палок для скандинавской ходьбы – это темляк. Вот это называется темляк. Вот вы почувствовали, я вам только дал бы другие темляки, это не ваш чуть размер темляков. Вот когда мы засовываем руку сюда, то есть у нас палка, она является продолжением руки. Видите, оно никуда не выпадает, оно всегда в руке. То есть как бы ни брали бы, как бы не выбрасывали, оно всегда в руке. Вот это основное. И используем здесь сапожок резиновый идет. Сапожок видно, что у нас такой, видите, на скошенный. Он скошен на 45 градусов, вот видите, сапожок. Они бывают разные модели, то есть, но он скошенный идет. Бывают шипами у нас тоже сапожки, то есть для ходьбы по льду какому-то. По землі і здесь і нас мы знімаємо сапожок. У нас іде победіти ви такой наконечник, это для ходьби по поверхності мягкой. в Європі скандинавська ходьба найпоширеніший від спорту серед людей похилого віку. Крокуючих зі спортивними палицями в руках, там можна зустріти всюди. В Україні цей напрям теж стає все більш популярним, тому що просте та доступне всім кардіонавантаження несе величезну користь для здоров'я. Люди, которые приходят первый раз на занятия, спрашивают, мы просто элементарными упражнениями показываем, насколько люди получают в два раза больше эффект. Поэтому ну, я всегда всем говорю, если вы ходите, это уже хорошо. Если ходите с палками, тоже хорошо. Но если ходите правильно, в правильной технике, то вы получаете в два раза больше удовольствия и больше, ваше тело работает в два раза больше. Судьба замінює антидепресанти. Під час активної прогулянки на свіжому повітрі організмом виробляються гормони, які змушують людину дивитися на життя з оптимізмом. Просто гуляв собаками. І цей час, коли гуляєш собаками, хочеться якось використати, використати для себе з більшою пользою. От. І тому я часто бачив, що Василь Юрійович займається самий бивший колега по службі в МНС. От я бачив у Фейсбуці, що він займається цим спортом. От для мене стало цікаво і тому я теж вирішив спробувати. Спочатку просто без палок ходив, там 5 чи 7 до 10 кілометрів. Поняв, що я можу їх здолати. Ці кілометри в день легко. От і тоді вже придбав палки, палки, став ходити до Василя як до інструктора скандинавської ходьби. на тренировки, он меня научил технике этой ходьбы. И так потроху-потроху я, я сам для себя занимался. А с годом уже решили э, распачать деятельность клуба из скандинавской ходьбы, называется Scant Fitness вот. В Фейсбусе есть у нас группа. Если человеку показано просто ходить, ну, а они говорят, ему лечь, полежать. Ну, бывают заболевания, говорят, надо полежать те 2-3 дня то никаких ограничений нет. То есть каждый, почему мы называем это оздоровительная ходьба, потому что каждый идет в своем темпе, по своему самочувствию, никто не бежит никуда, все работаем по своему самочувствию. Мы работали с очень такими людьми, которые уже там, после инфарктов, инсультов. То есть, все в их ритме, чтобы человек получал удовольствие просто от ходьбы. Покращується робота серця, Ходьба приводить в тону серцеву судинну систему. Пропадає задишка, нормалізується тиск, зникають головні та серцеві болі. Я прийшла сюди вперше, я побачила, як люди займаються, і мені це сподобалося дуже. Я вирішила щось для себе нове відкрити і спробувати це. Скільки коштує така палка? Ну, палки на сьогоднішній день стоять у нас від 300 гривень, і нет предела, до 5000 тисяч гривень стоїть палки. А якщо я захочу, наприклад, ну в мене немає грошей, але я хочу займатися спортом і е, е, займатися своїм фізичним розвитком е, е, і ось безпосередньо з кантастю подою. Може взяти звичайні палички, які не будуть цього сабашка на 45 градусів. Ну, сап сапожки отдельно тоже можно купить, они тоже а, стоят от, он от, 35, от 35 гривен, сапожок у нас есть, можно будет купить, ну, там в зависимости от качества, ну, просто чем оно лучше, вы сами понимаете, оно, оно снашивается дольше, я вот недавно купил сапожки одни, они сносились за три тренировки, а. это у меня, ну, такое качество, это тоже продукта был, вроде бы красивый, хороший. Вот это уже хорошие сапожки, они стачиваются будут долго-долго-долго. Они их повели, в Да, можно ли? Палочки, например, я куплю на э, Вы будете ходить, но вы не будете ходить в правильной технике, вы не получите максимальный эффект. Скандинавская хода стимулирует функцию головного мозга. Клетины мозга отримують життєво необходимый кисень. Это змицнює память и увагу. В течение всей жизни я всегда занималась спортом. Это был и волейбол, и аэробика, и фитнес. И сейчас вот пришла к скандинавской ходьбе. Она началась с того, что случайно мы встретились с Василием Юрьевичем Турсковцем, и он мне оставил палки, а сам уехал в кривой Ру. А я там еще оставалась и начала по утрам ходить. И мне так понравилось, это было настолько... И эмоционально, и для здоровья полезно. Вот как-то я приходила, получала такой заряд бодрости, э, но ну это не передать ни с чем. И потом хватало его на весь день. Вот. И с тех пор я приехала сюда, в кривой рог, и долго, правда, были сопротивления, но все-таки я пришла к тому, что нужно ходить. Ходьба підвищує гнучкість і рухливість тіла при регулярній фізичній активності. Поліпшуються харчування кісткових і м'язових тканин. Активізується робота суглобів, зміцнюється мускулатура. Я вже 16 років працюю в банку, очолюю великий колектив Криворізького відділення Ощадбанку. Зараз такий світ технологій, світ завантаженості, особливо офісні працівники, вони часто потерпають від малого рухомого образу життя. От і я про скандинавську ходьбу знала вже давно. Багато про неї читала, дуже давно хотіла почати займатися сама, але все, як ми завжди говоримо. Завтра, потім, нехай. І ось прийшов цей час. Мабуть, час прочитала якусь фразу Здоровим бути модно. Залучайтесь, приєднуйтесь, це дуже круто. Друзі, коли ми вранці валяємося на дивані, це не те. А коли ми йдемо і зустрічаємо таке гарне вранішнє сонечко, коли нам посміхається небо, коли пташки нам говорять привіт! Хочеться жити, хочеться творити, і ти приходиш на роботу з таким забадьорим зарядом енергії і цю енергію потім ти як воплощаєш, втілюєш у життя в свою справу. Це круто. Якщо чоловік ходить, я всіх говорю, це вже хорошо. Ну, этих, как бы сказать, примеров очень много. Вот я по городу даже знаю, женщина одна встречалась, встречалась она идет тихонько с рюкзачком. Она говорит, благодаря палочкам я хожу. У нее сустав поменен, она говорит, она ходит везде теперь. Вот и все, благодаря палочкам. Ну, я так понимаю, что можно защищаться в если что. Там... Ну, если при желании. Даже, я же говорю, быстро отстегнуться можно, вот можно защищаться. Ведь... Вы швидко, может ну, выж... Я могу там тоже отстегнуться быстро, но только я. Тут нажимается вот эта вот вещь. Ну, надо ставить, нажимать, и, вот видите, тогда поднимается вверх. Вот а ну, я. Но вам надо поднять сильнее ее вверх, я же говорю, это не ваш темляк. Вот, пожалуйста, вот вы уже отстегнулись. Практически нет времени на себя, скажем так. Но пришла к тому, что надо уже как-то заниматься собой, плюс проводить выходные сам не будешь, ну, и неинтересно, грубо говоря. А здесь все-таки мы приходим мало того, что занимаемся, Оздоравливаемся, погода хорошая, получаем удовольствие, общаемся. Ну как бы настроение все равно, в любом случае поднять себя тяжело, но потом получаешь такое удовольствие. Как люди, наверное, после каждого вида спорта, но ну, каждый выбирает для себя. Кто-то зал, кто-то бег, кто-то велосипед. Ну, скажем, мне это приемлемо. Худьба снижает риск травм. Она покращує координацию руху людини. стейки ходи, відчуття центру ваги и положения тела в просторе. Вы с возрастом закрепощаются, мы все так закрепощаемся. У нас у всех руки в карманах, сумки внизу, и мы сгибаемся, сгибаемся, головой мы уже перестаем двигаться. Компьютер, мы сидим, телефон, мы голову опускаем и не поднимаем. Ну мы все такие, я тоже такой, как и все. А тут, когда ты идешь в ходьбе, правильной техники, ты по простому летишь. То есть ты летишь, ты расправляешь плечи. Тут уже можно рассказывать, когда люди приходят согнувшиеся, и они выпрямляются. Вот особенно, когда с возрастом уже приходят, когда сгибаются плечи и тянут к земле, говорят. И когда они берут палки и становятся выпрямленными. Всем, кто к нам приходит на пробные занятия, я всегда привожу свои палочки, даю вроде потрогать недорогие, подороже и подороже. Но... Нет, это не в одной ценовой политике. Это палки, я уже рассказывал, называется travel. С ними можно, их положить, собираются они очень в такой, и можно положить в чемодан. Потому что если вы будете в ручной кладе, их не пускают, потому что наконечник идет победитовый. Ну, то есть в самолет не пускают с таким. Да, можно победить. Самолет не пускает, а эти вы так собираете, вы едете, в чемодан положили в любой уголок страны, мира, вы едете с ними. Эти палки так не собираются, поэтому ориентировочно вот эти два раза дороже, чем эти. В принципе, ну, если не будете заниматься, я думаю, такая штука в господарстве абсолютно, да? Для занять скандинавской ходой дуже важливо підібрати зручне взуття. Під час руху можно и потрібно пити воду невеликими ковтками мы приходим одетыми по погоде. Тепленько все, рукавички всегда есть. Вот, например, ледоступы у нас сейчас на сегодняшнюю погоду. Потом рюкзак. Значит, по мере того, как мы идем, мы разогреваемся. Мы начинаем, мы можем снять там жилеточку, что-то, какую-то кофточку, рукавицы. Вот мы перед этим уже походили, уже разделись. Потому что в любом случае есть очень большая нагрузка. И кажется, прошел, ничего такого особенного нет. Но идет очень в организме большая нагрузка, потеря калорий, нагревание. И очень встает жарко. Поэтому у нас есть и сменные шапки, и снимаем рукавицы. Главное победить в себе, этот стереотип жизни, что мы сидим в домике, мы должны выходить с него, видеть должны все, что вокруг происходит. А как приятно, когда ты идешь по улице, ты видишь, что-то новое открылось, что-то новое появилось, елочка загорелась, там, ну, я имею в виду, огни на елочке появились. Тут ты идешь, если с семьей, это во время, когда идешь, ты можешь поговорить с семьей спокойно, потому что во время ходьбы я всегда разговариваю с людьми, чтобы слышать их состояние здоровья, в первую очередь. Если человек начинает задыхаться, я это слышу, мы остановились, сделали заминочку, разминочку и пойдем дальше. Чтоб человеку это было не тяжело. А сколько... Ну, я своей не говорю, а так в среднем ходят у нас где-то в пределах 11-12 минут километр. Ну, вот так вот, в час обычно где-то 4-5 до 6. А это как, звідки куди, например, так 95-й рахувати, за годину, что можно сдавать? Ну от, за час, ну у нас, я могу рассказать, ваш, на все дистанции, вот Артем, например, площадь Артема 95, 4 километра. Ага, тут за годину как раз. Да, спокойно, вот 4 километра, там есть хороший маршрут, тоже у нас по зеленке вдоль скоростного. С 95-го до Модру. 95 туда, значит, это будет километров 8. То за 2 я Спокойно, пожалуйста. Будете ходить. Очень умеренно, очень комфортно, очень удобно. И все нагрузки, которые здесь даются, в принципе, переносятся нормально. Уже понимаешь, что ты можешь преодолевать большие расстояния на у... и, и просто удивляешься своим возможностям. Очень хорошая у нас компания подобралась. Именно все вот, э, э, по, по характеру, по возможностям мы находим тут общение, мы находим тут общие интересы. Очень интересно, э, замечательно и, в принципе, э, занима... приглашаю заниматься этим всем. И я всем говорю, мышцы мы не накачали, но в тонусе они у нас держатся, начиная от шеи и кончая пятками. а пятками. Да, это вообще разминка идет, и оказывается, не 90, а больше. А если глазами смотреть, по кругу смотреть, то представляет еще глаза. До вечера, в чем корость, я так думаю, что ты не можешь одночасно идти, говорить и дивиться в цей. Телефон. Не, ну телефон ти вже це, не посмотриш ну, да це, це клас, хоча б відірватися від гаджетів. Да, це можливість поспілкуватися з природою з людьми. От як чи чому... мою зазирнути людям навіть в себе зазирнути десь? Щоб не мотивувало вас на скандинавську ходьбу, бажання бути здоровим, скинути вагу, поспілкуватися з природою або з людьми. Чим би не стала вона для вас, медитацією зануренням в себе або просто здоланням кілометрів головне, що то буде на користь. Бо в радость.